Сейчас будем тушить костер, самое мое любимое. Сейчас дымовуха. Давай, фоткай. Да я не фоткаю, я видео сниму. Дырки. Дымовуха. Рам-рам-рам. Она гуляет. Оно дырявое. Вообще. Давай. Ну еще и Викина. Туда вот дай. Фоткай. Да зачем фоткать? Надо заснять. Влад, засними меня быстрей, пока у меня память не кончилась. Я там... Давай, теперь я. О, дымок кончается. Давай. Да я не фоткаю, я снимаю видео. И вы, может, попадете в баги Ютуба. И... Давайте. Здорово, народ, здорово! О, давай, крутой день. Сейчас я буду опять играть. Смотрите, смотрите. Всё. Все, не надо, все, харе. Итак, потушили. На, рамзам. Что-то нас это... Жалко. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Нажимайте на колокольчик.